Так, в общем, мы на Западном, вот они как раз клиенты ждут. С 5-минутным опозданием меня дождались. Вот. Сейчас посмотрим. Плюс 150 прилетело. Так, ребята, привез в школу. Проехали буквально, ну я не знаю, километр. 2 минуты, ну это еще сдавал назад, даже 3 минуты, 300 рублей. Офигеть. Работаем дальше, друзья. Осталось только выехать, потому что все хотят подвести максимально близко к этому, к школе. О, а что это у нас? Нет доступа. Что случилось? Пройдите проверку личности. Что, опять? Да ё-моё. Не дай бог сейчас опять, блин, не пройдет, кстати, без бороды. Я просто офигею. Вообще просто жесть. Ну, сейчас посмотрим, пройдет или нет. Фоткаемся, ребята. Данные отправлены. Ну и... Новое сообщение. Успешно пройдено. Отлично. Давай, выпускай меня на линию. На линию, я готов работать. Кстати, у нас минус 15. Пока что рубасей. 9 баллов пробочки, друзья. 9 баллов. Это просто трэш. Я не знаю. Сейчас заявки, короче, все будут, наверное, с опозданием. И все будут с... короче, по часу, наверное. Не знаю, пацаны гоняют мой райончик, все дела включают. Не знаю, не люблю я этот мой район. Что не знаю вообще, почему-то. Ну, в общем, ждем заказик. Друзья, ожидаем прям. Так, приехали мы. 36 минут. Изначально показывал, кстати, 20, там минут 22, кажется. Ну, как всегда, 470 рублей. Напомню, у нас покупка смены, ну, работаем, поэтому эти все бабки, грубо говоря, приходят ко мне в кармашек. Мы уже заплатили процентик. 23 минуты, 350 рублей. И у нас следующая заявочка, ребята. Если осталось, да, осталось, отлично. С Горького на Нижегородскую. Удивительно, 6 минут подача, но это сразу увеличивается, потому что везде здесь пробки. Нижегородская, это, кажется, у нас за театралкой там внизу. Ну, отлично, в центре остаемся, потому что, мне кажется, сейчас в любой спальник ехать это минимум час, потому что вот здесь мы ехали сколько там, 2,4 километра, да, кажется, вот 20 минут. То если, конечно, на окраину ехать, то там печаль, прямо боль. Ну, что ж, стоим в пробочках, друзья, стоим. Вот эти вот Алёши, которые на девятках нифига не умеют ездить, на 99-х, что там. В общем, 18 минут 359 рублей на следующий заказ. Да, едем мы на горизонт, друзья. Осталось только подняться здесь на бугорочек. В принципе, поднимемся. Погнали на Гарик. Я не знаю, тоже, наверное, здесь точно будем ехать полчаса, наверное. А может даже и поболя. Ну, посмотрим, поживем, увидим. Погнали. Так, ну что. О, уже тут новая заявочка мне. 462 рубля. Мы на Гарике, ребята. Полчаса двигаемся. Так, вход Хов. Омская 7, подъезд главный, вход в Хов. Ну, поехали. Едем на Красноармейскую, друзья. Круто? Круто. Прилетала нам еще Аганова, долгая поездка, час 15. Разумеется, мы его отменяем. Полетели опять в центр. И приехали мы с горизонта. 27 минут, 554 рубля. Дали 550. Если уже там не очень там теребли. На следующий заказ на Целиноградскую. Это очень хорошо, потому что мы остаемся в центре. Погнали, друзья. Потому что тут, ну, все у нас также 9 баллов. Так же, как и целый день. Все красное. Весь центр в красном. Погнали. Так, 26 минут, 491 рубчик. У нас минималочки по 320.
Но они нас вообще, если честно, не интересуют, потому что мы едем сейчас с Текучева на Пушкинскую, если не отменили заказ. Нет, отлично. Пушкинская 120, подача 6 минут. В принципе, адекватная. Посмотрим, сколько в реале это, конечно же, будет. Так, чувачок, что ты куда ты едешь? Ожидаешь? Ну, отлично, значит, мы едем. В общем, едем. В общем, катаемся пока что по центру. Не выезжаем пока. По таким вот колдоебинам еду. Зацените, во-первых, какой портрет крутой. Видно? Нарисовано. И я не знаю, слышно вам будет или нет. Я сейчас так вот камеру возле заднего сиденья. Как скрипит салон. Вот я не знаю, как он светится, слышится на камеру, но в реале это очень скрипит. В общем, выезжаем мы с Целиноградской и погнали. Так, ну что, 33 минуты, 387 рублей. Заезжали еще за багажом. Багажник кинул. Сильнее, дядька, бахни, пожалуйста. Вот, отлично, а то лед там. 35 минут, 35 рублей ожидания, 4 минутки там было. У нас следующая заявка на социалку. Это отлично. Мы остаемся в центре. Подача 13 минут. Офигеть можно. Чтобы вы так понимали, вот этот, и прикиньте, люди ждут. То есть он пришел мне вслед еще за минутки 3 где-то до окончания. А, нифига они, короче, не ждут. Заказ отменен. Я сам в шоке просто. В горизонт, ребята. Погнали. Погнали в горизонт. Оу, что это мы тут застрелил? Вот эта заявочка, чтобы вы так, как бы себе представляли, наверное, километра 3 было. Максимум 4, полчаса, вообще 35 минут. Жесть. Ой-ой-ой, это что? Ой-ой-ой, бедное мое днище автомобиля. В общем, погнали на Гарик. Я не знаю, почему он это показал недолгую поездку, потому что если мы тут по центру полчаса едем, то на горизонт это явно, наверное, поболя будет. Ну, поживем, сейчас увидим. Тоже ожидаю клиента, зацените, все просто красное, весь маршрут. 36 минут показывает. Ну, это, разумеется, конечно же, по времени будет гораздо больше. Так что долгая поездочка, но он не показывает, что это долгая. Ну и фиг с ним. Погнали, ребята. Ух, вот это мы доехали. 38 минут, 540 рубасей. Мы на горизонте. И самое удивительное то, что у нас следующий заказ, если он, конечно же, остался, а он остался, ребята, нифига не с горизонта, а с Ленина 111. Подача 13 минут. И опять люди ждут. Ну, давайте-ка прокатимся. Самое интересное, наверное, сейчас будет то, что мы сейчас выйдем с горизонта, проедем горизонт. И, соответственно, видите же, да, здесь какая пробочка, чтобы вернуться в Гарик. Соответственно, ну, вот что он вот назад отсдает? Вот куда вот он хочет? Есть он? Да, ребята, итого там в пробке мы отстояли. Получилось уже опоздание 4 минуты. И люди еще ждут. То есть 20 минут я к ним ехал. Офигеть можно. 20 минут подача. По сути, как целая заявка. И это я бесплатно проехал. Едем на Суворова. Сомневаюсь, что эта цена будет прям такая космическая. То есть недалеко особо ехать. Правда, я не знаю, с Кэфом он там прилетел или нет. Он мне прилетел вслед. Ну, посмотрим сейчас. Едем. Главное, что в центр. На какие-то там окраины. 26 минут, 562 рубля. Но учитывая то, что я еще 20 минут ехал. О, нифига себе, мне еще 20 рублей чаевых дали. Оху! Это первые, кстати, чаевые сегодня. Так вот, учитывая то, что я еще клиенту ехал 20 минут, по сути, ну, как бы, то 45 минут, ну, все равно нормалек.
Мы в центре, у нас 9 баллов. У нас КФ 230, а заявок нет. Ожидаем, ребята. Вот такие заявочки мне нравятся. 6 минут 323 рубля. И у нас следующая заявка. Что там, за меня уже бибикают? Нет, нет. И мы едем на Налбандяна, на линии. Ну, в принципе, тоже неплохо. 6 минут подача. Можно сказать, вообще прям крутяк. Так, куда-то в сторону тут ехать. У нас тут точилы эвакуируют. Все как всегда. Но что-то они так долго его эвакуируют. Обычно они фигачат как на Формуле 1. Бжик-бжик, вжик-вжик. И все. Реально 3 минуты делов-то. Это что-то они мусолят, тут мусолят. Что-то там идет не так, наверное. 15 минут 332 рубля. Следующая заявка, и она в центр. Если никто еще не отменил ее. Да, на Суворова 23. Вообще великолепно. Правда, подача 10 минут. Даже 11. Ну, не столь важно. Все, которые поездки не больше, скажем, 20 минут, да, 25, это все, грубо говоря, по центру, в пределах центра. Если куда-то ехать в спальник или даже в аэропорт, нам приходил в аэропорт, мы его отменили, разумеется, потому что мы в аэропорт не ездим. Где тут пропущенный? Да, вот он, Пушкинская 144, аэропорт Платов. Причем это хоть была заявка по комфорту. Но это не серьезно сейчас. Хотя 4800 мы уже рубанули. Хотя сейчас поступило предложение поехать в Каневскую. Это 140 километров в одну сторону. Ну, не знаю. Посмотрел по таксометру. Сумма там достаточно приличная. Я сказал, девушка сказала, подумает. В принципе, я бы съездил бы. Даже по комфорту я посмотрел, 4300 будет стоить. По К-плюсу пятак. Как бы по километражу вроде бы как бы и невыгодно, да, 240 километров, нифига себе, как бы 140 туда и 140 назад, 300 плюс-минус. Но сейчас у нас идет дождь. Прям дождь прям. Я думаю, трасса вся будет в гололеде, и вообще из города даже лучше не высовываться. Еще какие-нибудь переметы, еще какая-нибудь хрень. Короче говоря, постараемся тупо по городу ездить. Но, в принципе, 4300 хорошие достаточно деньги. За сегодня я их не заработаю, если буду ездить только по городу. Давайте так скажем. В общем, едем в центр, друзья. Так, 10 минут 323 рубля. Наверное, неплохая заявка. Ввез врача. И едем мы, друзья, на Клубную. На Сельмаш. Вернее, на Чкаловский. Врача, и вечно там, не знаю, деловые люди, ё-моё, я не знаю, я реально по телефону, по телефону практически не общаюсь, вот прям вот так вот, то есть по звонку, по WhatsApp там что-нибудь, как-нибудь. Вот это, конечно, да, с телефоном. Слушайте, какая офигенная все-таки штука эта камера. Прям вот пушка. Но один фиг на Солярисе было почетче. Четче она была намного, я вам хочу сказать, здесь на какая-то в пелене. В общем, едем на Клубную. Думаю, это заявочка на 25-30 минут. Потому что мы будем ехать через Сельмаш, кольцо Сельмаша. А там, как всегда, у нас пробочка. Доехали довольно быстро, 21 минута, 406 рублей. Мы на Клубной. Вот такие, конечно, заявочки мне нравятся. Без чата, без ничего. Стою возле, грубо говоря, точки. Но по-любому это или подъезд. Подъездов тут сколько? 6. Или тут отдел полиции. Ну, короче, фиг его знает. Ну, будем стоять возле точки. Если что, пусть позвонят, подъеду. Так, друзья, 32 минуты, 343 рубля, 350 оставили. Какая-то долгая прям была поездочка, просто офигеть можно. В общем, наверное, мы будем двигаться сейчас в центр, искать там заказик. Так, друзья, 17 минут, 382 рубля. Довольно неплохо, прям офигенно. Очень приятная девочка. Поэтому
мы на западном, здесь, наверное, ловить нам нефиг вообще. Вот, ну, посмотрим, прокатимся, погнали. Так, ребятки, ну что, загорелся у нас вот такие значки. Говорит о том, что у нас пробито колесо. Пробито колесо, и причем боковым порезом. И шинка вон закрылась. Короче, сейчас будем ставить запаску. И на сегодня отъедем только. Сейчас на свет. Отъедем от шиномонтажа, чтобы поменять колесо вручную. Вот это круто, да? Это только здесь так может быть. Ой, так, надо сейчас где-нибудь паркануться. Вот. И, короче, поставить запасочку и ехать домой. Давайте-ка, а вот мы, наверное, вон там вот и встанем. Давайте-ка мы сейчас подведем итоги, ребята, сегодняшней смены. Минус колесо. Это трэш, конечно, это трэш. Значит, что мы имеем на сегодня? На сегодня, давайте вначале по километражу. 145 километров мы сегодня проехали. 12:55 заедем на машину, где-то 12 часов мы отработали. Где-то 300 рублей на газ. И заработали мы, ребятки. И 6287 мы заработали. Ну, грубо говоря, 6 тысяч где-то плюс-минус. У нас еще, оказывается, 2 часа практически смены. Я не знаю, сейчас, наверное, поменяю. Если найду шинку круглосуточную, то найду. Если нет, ну, короче, уже не кайф работать, скажу вам честно и откровенно. В общем, утром мы там сделали один заказик, да? Ну да, в общем, 12 часов на линии, ребята, 6 тысяч чистыми. Ну, минус шинка, минус колесо, бэушная, косарь. Короче, как-то так. Посмотрим. Вот, кстати, про амортизацию автомобиля. Вот мы и посмотрим сейчас. Что там заклеют этот боковой порез, там не заклеют, навряд ли. Я так думаю, если заклеят, то будет шишка. В принципе, сзади стоит. Ну, короче, завтра утром это все дела решим.